Wieczór, chwila wypełniona ciszą. Siedzisz ciepłą smugą światła owinięta. Wokół sączy się pomarańczowa słodycz. Pod firankami rzęs dwa nieba zasłonięte. Czekasz, a mi żal te chwile burzyć milczę. O pracowitym dniu nie wspomnę, to bitwa nieskończona. I zamiast słów twój wizerunek badam w ciszy. Choć tęsknię, zwlekam z zamknięciem cię w ramionach. Черное озеро, остатки пейзажа. Трехглавый змей, мина, полуидиот со знаменем на крысе, на мутанте рыбы, которые срослись головами. Рыбы же тоже были из буддийской символики. Тут много. А то Кали, Кали Кибела, три огня, три буддийских святыни, зонт, видишь, летает вверху. Тут много всего наверчено, накручено. Это пилигрим со свечой внутри и с топором Франциской идет. У него только уже огонь внутри горит. И вот он идет, идет к цели, к неясной. И согласен только прорубывать ее. Священное дерево в огне. Гальский петух ощипан. Витязь на распутье. Давно умер, и вот его все. Череп, шлем, скелет лошади, коня. Вот такое дело. То есть что-то вроде кольца, конца мира. А это отдельный звукоряд идет. Это Майлз Дэвис. Это раковые клетки, метастазы. А это одна из... Не чекай, Венц! На поток слов бженчанцых миле. Упенькшать нам не треба пенькна, бо логичне. Поезья ритм доживи, танк нам отбьемцы.